Привет, друзья! Здравствуйте, дорогие любители и, самое главное, пользователи аюрведы. Сегодня у нас практический урок из курса «Специи как лекарство». И я хочу этим уроком поделиться, выложить этот урок в открытый доступ, потому что тема, она действительно очень нравится. Первая помощь без таблеток, без аптечки. Дело в том, что это вторая часть вообще большого такого, так скажем, вот вчера мы уже рассмотрели более десятка рецептов, вчера с участниками курса мы уже рассмотрели более десятка подобных рецептов, как с помощью специй, как с помощью пряностей, да, тех, которые есть дома практически у всех. Если сложно где-то раздобыть. Сейчас, тем более в наш век интернет-магазинов, и как с помощью специй можно бороться с очень популярными какими-то, с такими недугами, с которыми сталкивается практически каждый человек. Итак, мы поехали дальше. Я напоминаю, друзья, что присоединиться к курсу «Специи как лекарство» вы можете в любое время, потому что он доступен сейчас, он доступен в записи, и гигантское количество рецептов того, как использовать пряности, лекарства в повседневной жизни, вот именно в качестве мощных натуральных лекарств. Да? Я уже повторяюсь немножко. Хорошо, поехали напрямую к нашей теме. Итак, если у вас ожог, что мы делаем? Растворяем щепотку куркумы в соке алоэ. И вот эту смесь мы прикладываем себе на обожженное место. Здесь двойное действие у нас. Во-первых, сок алоэ, он очень сильно регенерирует. Я вчера немножко плохо как-то выговаривала слова, потому что отвыкла проводить лекции немножко, у меня был долгий перерыв. Прости меня дружно за это, да? Значит, у нас алоэ обладает очень сильным, ярко выраженным таким воздействием, охлаждающим и восстанавливающим. А куркума, она это воздействие усиливает. И, кроме того, куркума обладает очень сильным противовоспалительным, заживляющим, антимикробным воздействием. То есть куркума у нас, уже даже официальная медицина подтверждает, что куркума у нас эффективна против примерно 400 нашли уже микробов. Это и бактерии, и грибки, и вирусы, против которых эффективна куркума. И, соответственно, когда мы используем вот эту смесь, во-первых, мы помогаем ожогу быстрее зажить. Во-вторых, мы охлаждаем кожу очень сильно, да, то есть очень сильный охлаждающий эффект. И в-третьих, это очень сильный антисептический, противовоспалительный эффект. То есть вот этот ожог, эта ранка, она у нас не будет воспаляться, она не будет гноиться. Хорошо. При простуде довольно простой рецепт. Берем половину чайной ложки имбиря, 1 чайную ложку молотой корицы, и все это в половине литра воды мы кипятим примерно 10 минут. Затем мы это остужаем и выпиваем по 1 стакану каждые, примерно 3 часа, и желательно с небольшим количеством меда. Здесь, я думаю, комментировать ничего особо не нужно, потому что имбирь и корица, мы с вами уже знаем, мы с вами, подкованные в аюрведе, это очень сильный согревающий, подсушивающий эффект, а нам при простуде нужен именно вот этот согревающий и подсушивающий эффект, потому что простуда — это по большому счету избыток слизи у нас, да. Мед, он тоже согревающий, и нам того и нужно. Хорошо. Плюс еще мед, знаете, он дает, поскольку такой ярко выраженный сладкий вкус, он нас словно бы напитывает любовью. Поэтому сладкий вкус, вот очень часто девчонки приходят, особенно кто похудеть хочет или кожу хочет хорошую, и говорят: я отказываюсь от сахара. Я говорю: это почему? Вообще, то есть я отказываюсь от сладкого. Почему ты отказываешься от сладости, почему ты отказываешься от сахара? Это вредно.
Кто тебе сказал, что это вредно? Ну, вот я везде читаю, что сахар, сладкое – это вредно. Друзья, аюрведа объясняет, что мы скорее с вами, простите, помрем без сладкого, потому что все нормально со сладостями, просто нужно их есть, ну, естественно, в умеренном количестве и в первой половине дня. Тогда все у нас с вами будет хорошо. Но дело в том, что именно сладкий вкус любви и безопасности, а поскольку мы с вами все хронически несколько недолюбленные, поскольку мы живем в такое время, да, Кали-юга, эпоха деградации и так далее. Ну, в общем, давайте по-русски говоря, мы живем в большие города, стрессы, то какие-то коронавирусы, то там что-то еще там постоянно происходит, вот такое вот, то, что нам не нравится, а то, что нам нравится, не происходит, ну и так далее. И нам, понимаете, нужно вот это чувство безопасности. И вот на уровне вкусов, понимаете, эта безопасность, она живет именно в сладком вкусе. Почему девчонки, да, почему женщины всего мира, которые по природе более пугливы, чем мужчины, нам всегда нужно, чтобы была какая-то карамелька, какая-то шоколадка в сумочке. Что-то стало плохо, что-то стало страшно, что-то стало беспокойно. Хлоп эту шоколадочку. Сидишь, помыслякала и стало лучше. Это неспроста. Аюрведа это очень четко объясняет. Поэтому, ну, например, мой учитель по аюрведе, а это очень сильный врач аюрведический, ведущий в России, он очень настаивает на том, чтобы мы, специалисты по аюрведе, не давали таких вот запретов, даже, например, людям с избытком капха-доши на сладкое. Почему? Потому что, особенно если это одинокие люди и некому, простите, обнять, согреть. Почему? Потому что у него начнется такой сильный раздрай душевный, психологический, эмоциональный, что человеку просто станет еще хуже. Это было лирическое отступление. У нас впереди еще много рецептов. Давайте я постараюсь быть короче. Хорошо, заложенный нос. Очень простой рецепт. При простуде, при аллергии заложила нос, берите куркуму, поджигайте ее и вдыхайте этот дым. Прям вот так. Через одну ноздрю, через другую ноздрю. Для чего? А вот этот дым горящей куркумы, он помогает слизи просто быстренько раз и вылететь. То есть вы сможете просморкаться. Вот именно для этого. Хорошо. Можно также прям вдыхать порошок из равных частей. Молотая корица, черный перец, кардамон и кумин. Если, конечно, это все есть. Если чего-то из этого нет, ну тогда используйте то, что есть. То есть если есть один кардамон, ну используйте один кардамон. Как вдыхать, ну вот прям вдыхайте так, как вдыхали раньше нюхательный табак. Я надеюсь, вы успеваете это все себе где-то помечать. Ну, те, кто смотрят открытый урок сейчас и не в рамках курса, то есть ничего страшного, я этот прямой эфир обязательно выложу, пускай он лежит, пускай люди на здоровье пользуются, конспектируют себе, потому что рецепты эти, они такие, не лежат, так скажем, везде в открытом доступе. При гриппе очень простой рецепт. Пьем чай из сухого имбиря и молоко с куркумой тоже примерно по 3 раза в день. Имбирь, он у нас очень сильно усиливает огонь пищеварения, прогревает, помогает избавиться от слизи. Молоко с куркумой именно в теплом виде, куркума, она помогает очень, вы знаете, она очень хороша на самом деле при проблемах каких-то с бронхами, с легкими. То есть вот людям, которые ковидом заболели, рекомендуется даже употреблять куркуму или вообще вот в этот период. Для чего? Для того, чтобы самое плохое-то в ковиде что? Это осложнения, да, возможные. То есть у человека начинаются серьезные какие-то проблемы с бронхами, не может выделиться слизь, человек начинает задыхаться, и тогда вот требуются вот эти вот все аппараты искусственной вентиляции. И
Ну и опасность, соответственно, для жизни, для здоровья серьезная возникает. Поэтому куркума, она может в значительной степени помогает предотвратить, уменьшить этот риск. Ну, то же самое касается и обычного, так скажем, гриппа, да, потому что мы с вами прекрасно понимаем, что так называемый обычный грипп, он не менее опасен для людей, ну, с пониженным иммунитетом, для людей пожилого возраста. Хорошо, при бронхиальной астме тоже 2 или 3 раза в день пьется стакан молока с 1 чайной ложкой куркумы. Причем лучше всего на пустой желудок. Здесь принцип тот же самый. Почему куркума? Потому что она очень останавливает, уменьшает вот это вот распространение слизи. Она помогает. Почему молоко? Потому что молоко очень усиливает воздействие куркумы. Вообще любой жир, любое масло усиливает воздействие куркумы. Просто так пить куркуму, например, с водой особо нет смысла. Хорошо. Есть другой еще вариант. Это смесь меда, и в равных частях мы берем имбирь и черный перец. И все это мы запиваем, можно теплой водой, можно каким-то травяным чаем при бронхиальной астме. Девчонки и мальчишки, которые присутствуют вот на курсе специи как лекарство, они помимо того, что получают вот такие мини-лекции, я высылаю все это, мини-рецепты, вот резюмешки, я высылаю все это в формате Google Docs. То есть это все сохраняется в форме шпаргалок, потому что не будешь все время переслушивать лекции, и не все успевают законспектировать, поэтому еще раз призываю, приходите на сам курс. Проходите его полностью. Мышц лица, да, сталкиваются периодически люди. Делается припарка из 50 граммов обычной пшеничной муки, кунжутного масла, меда и примерно по 4 грамма молотой корицы и сухого имбиря. Куда? Ну, на пораженное место, да, то есть туда, куда нужно прикладывать, то есть на те места, где у человека теряется подвижность лица. При желтухе, я сейчас еще раз хочу оговориться, на всякий случай, вообще аудитория у меня разумная, но на всякий случай я еще раз оговорюсь. Все вот эти рецепты, которые я проговариваю, они хороши, эффективны, достаточно грамотны, они проверены тысячелетиями, да, они актуальны, самое главное, в наше время. То есть некоторые позиции аюрведы приходится адаптировать под день сегодняшний. Вот это все вполне адаптировано, но мы же с вами прекрасно понимаем, да, что они не заменяют официальной медицины. То есть ни в коем случае те, кто пользуется аюрведой, не должны рассуждать так, что у меня, допустим, бронхиальная астма, пойду-ка я молочка с куркумой наверну, и, допустим, надо вкалывать давным-давно гормональный препарат, да, в вену, чтобы человек не задохнулся. Но я не буду скорую вызывать, пойду молока с куркумой попью. Я, конечно, утрирую, но я думаю, что суть вы поняли. Я всегда на всякий случай это все снова и снова проговариваю. Хорошо, поехали дальше. Бывает желтуха, да? На ночь мы такой рецепт, не знаю, продается ли в России где-то, что-то такое, как будто бы заморалась. Значит, не знаю, продается ли в России тамаринт. Ну вот есть такой рецепт. Мы берем 100 граммов сухого тамаринда и 50 граммов чернослива. Все это мы замачиваем на ночь, вот просто замачиваем. А утром мы вот эту размоченную массу смалываем с водой, перемалываем с водой и выпиваем. Плюс рекомендуется диета без жира, с обилием сладких напитков, фруктов, изюма и сыворотки. Вот такая помощь аюрведическая при желтухе. При сильном сердцебиении. Сталкивались с таким, когда вот сильное сердцебиение у человека гораздо больше, чем
ну так, гораздо выше нормы, такое бывает. В равных частях мы берем семена аниса, молотого кориандра и коричневый сахар в равных частях. Все это размалывается и принимается внутрь, ну, примерно по 1 чайной ложечке после еды, так вот, без горочки. Другой вариант — это 5 граммов семян аниса, 3 грамма семян кориандра и примерно 10-11 изюминок. Замачиваются на ночь в разбавленной розовой воде, утром процеживаются и выпивается. Ну, на мой взгляд, попроще, да. При сухости в горле, при хрипоте растирается 7 орехов миндаля с 7 зернами черного перца. Добавляется немножко воды, и все это употребляется внутрь. Головная боль при простуде, она такая очень специфическая, очень неприятная, и ее очень сложно унять. Наносим просто паста из молотого мускатного ореха и молока, то есть обычное коровье молоко, желательно в теплом виде, на лоб. При мокром кашле чай из сухого имбиря, примерно половина чайной ложки сухого имбиря на стакан воды. Также можно добавлять молотую гвоздику и корицу. Можно, в принципе, молотую добавлять корицу, можно цельную корицу и гвоздику, да. Подслащиваем все это медом. При ячмене на глазу есть очень-очень эффективная и простая аюрведическая методика. Берете, ну, примерно там 1 горошину, так скажем, да, 1 горошина, в общем, на кончике чайной ложки перемолотая гвоздика. Если у вас нет перемолота, перемельчить 1 бутон примерно гвоздики, смешать с водой до получения пасты и нанести это все на ячмень. Примерно в 3, в 4, в 5 раз быстрее проходит ячмень. Очень неприятное явление. Есть такой рецепт от веснушек. От веснушек и, соответственно, от пигментных пятен он работает тоже. Мы берем небольшое количество обычной горчицы, то есть столовая горчица, да, то есть порошок, желтая горчица, не черная какая-то там экзотическая, обычная горчица, смешивается с молоком, ну, немножечко совсем, да, горчицы, допустим, на половину стакана молока мы используем, ну, примерно треть чайной ложки горчицы. Растворяем это все и на ночь мы протираем вот кожу, там, где у вас веснушки, там, где у вас пигментные пятна. У меня, например, поскольку я живу, ну, в тропиках, да, появляются постоянно, норовят появиться пигментные пятна, вот, например, в области вот на плечах. Да, это действительно здорово помогает. Жаль, что я не узнала его значительно раньше, потому что сейчас, спустя 9 лет пребывания вот под солнцем, естественно, этот процесс, он начинает уже, ну, пускать корни. Хорошо. При трещинах на руках, а также при трещинах на губах, есть такой очень простой рецепт. Можно при трещинах на пяточках, да, то есть при сильной сухости до кожи, до трескотни, до трещин. Берите, пожалуйста, ненавистную всем пенку с молока, берете ее и растираете, вот как крем, наносите на то место, которое нужно заживить, смягчить. И вы увидите на утро, можно надеть там, если это пяточки, какие-то носочки, если это какой-то участок там где-то кожи, не знаю, можно делать какие-то компрессики, да, там налеплять, вот бывает у кого-то на локтях, целлофановые, либо просто втирайте как крем. Вот такая вот удивительное вот такое свойство всем ненавистной молочной пенки. А при раздражении глаз,
от пыли, от сидения за компьютером, от слишком яркого какого-то света, используйте розовую воду. Розовая вода, она продается в аюрведических лавочках, она также может продаваться где-то, может быть, на iHerb, в каких-то магазинах органической какой-то косметики под наименованием гидролат розы. То есть вот розовая вода, кевровая вода – это так называемые гидролаты. По сути, это очень-очень слабые растворы, эфирных масел. Настолько слабые, что их можно употреблять даже внутрь. И розовая вода, кстати, она почему сюда как бы входит, казалось бы, разве это специя? Да, это специя, потому что на самом деле розовая вода очень успешно используется в кулинарии. У нас осталось совсем немного. При простуде и кашле очень хорошо помогает такой простой рецепт. Лимонный сок, соль и горячая вода. Пьется 2-3 раза в день. Пейте как можно больше. Обязательно вода должна быть именно теплой, почти горячей. Если сухой кашель, особенно ночью, то берете небольшой кусочек имбиря, на него немножечко соли, и нужно это все пожевать и затем держать во рту практически всю ночь. Если боитесь подавиться, там при засыпании можно уже выплевывать и затем обновлять, если вы просыпаетесь от этого своего кашля. Если болит горло, мы жуем гвоздику, либо кардамон, и можно изюм также употреблять. И полощем горло горячей водой с солью. При лихорадочных состояниях, то есть любого рода, любой причины, может быть тропические болезни какие-то, может быть тот же грипп какой-то, какие-то кишечные инфекции и так далее, берем 10 граммов изюма, 10 граммов имбиря, свежего имбиря. Если это сухой имбирь, то примерно половина чайной ложки. Все это помещаем в 200 мл воды, замачиваем на 2 часа и затем все это нужно прокипятить. Объем должен уменьшиться примерно до 50 мл, то есть практически там в 4 раза. Да? Все это процеживаем, чтобы убрать лишнее, и выпиваем горячим. Это очень сильно уменьшает симптомы лихорадки. И также симптомы любой лихорадки очень хорошо уменьшает теплая вода с лимоном. И, наконец, последний на сегодня рецепт при головной боли. Вот в предыдущем уроке, вчера, мы рассматривали головную боль разного происхождения. А сегодня универсальный рецепт – это головная боль. Подожди. Хорошо, я заканчиваю. При головной боли мы берем гвоздику, корицу, миндаль, и все это в равных пропорциях смешиваем. И делается такая паста. Нужно это связать чем-то, водичкой, например, да? Небольшое количество воды, все это смешивается, смалывается и затем прикладывается на лоб. Как прикладывается? То есть вот такие компрессы делаются. Очень-очень быстро проходит головная боль. А также очень хорошо помогает при любой головной боли сандаловая паста, то есть порошок сандала. Вот те, кто практикует бхакти-йогу, они знают, знаете, такой есть религиозный знак, религиозный символ, вайшнавская тилока, да, она делается из сандаловой пасты. И она очень хорошо, примерно эту же пасту, на самом деле, почему я про это заговорила, вы можете зайти в храм, например, Общество сознания Кришны, и там продается такая паста для нанесения тилоки, вы можете спросить. И она стоит копейки, ничего не стоит, а вы можете использовать ее для того, чтобы наносить так у вас вдруг заболит голова. Сандал обладает очень сильным охлаждающим, обезболивающим эффектом, к тому же он приятно пахнет. И здесь вам и ароматерапия, и сильная обезболивающая, и еще, кстати, успокаивающая, знаете, такое хорошее седативное, но не сонное, а именно успокаивающее нервы. На этом все.
Если у вас есть какие-то вопросы, пожалуйста, пишите. Я сохраню сейчас этот пост. Пишите в комментариях. А те, кто хотят присоединиться к курсу «Специи как лекарство», я буду рада вам. Будьте здоровы. Искренне ваша специалист по аюрведе Марта.